Один Гаврилюк Людмила учасниця під номером 7. Души душе покой нет. Вести я жду кого-то. Без сна встречаю рассвет. И все висит кого-то. Со мной нет кого-то. Ах, где найти кого-то? Могу ли смир я войти? Чтобы найти кого-то, чтобы найти.

Милый. Пусть не вредил, вернется. К мне мой кто-то милый, но нет со мной кого-то, не нос на чего-то, клянусь, я все придала На свете дня кого-то, на свете дня Билан Владислав. Зустречаем у нас сцене его бухлливым и оплескамые. Не Владик, красивый костюм. Я сделать не могу. Я дам вам все, что вы скажете. Мы ну, знаем друг друга много лет, но ты впервые пришел ко мне за советом, за помощью. Я и не напоминаю, когда в последний раз ты приглашал от меня в свой дом на чашку кофе. И хотя моя жена, красная мать, моего единственного ребенка. Будем откровенны, ты никогда не искал мою дружбу. Ты боялся оказаться бедал. Я не хотел попасть перед передрягу неприятности. Я понимаю. Ты обрел в Америке рай. Вот тебя хорошее ремесло. Ты неплохо живешь, полиция тебя защищает. Ты под покровительством закона. Тебе не нужны такие друзья, как я. Но теперь ты пришел ко мне и говоришь, доктор Леон, я пришел к вам. Я ищу правосудие. И ты никогда не предлагал мне своего уважения, своей дружбы. Ты даже не называл меня никогда Крестный Отец. А теперь вот пришел ко мне в дом в тот день, когда вы замуж моя дочь, попросил меня за деньги совершить убийство. Я прошу вас справедливости. Нет?